Вівторок, 9 листопада, ви дивитесь міські новини. Днями місто Жовті Води отримало лист від Міністерства охорони здоров'я України з вимогою забрати на баланс міста медико-санітарну частину номер 9 Забрати повністю та безповоротно це означає, що медико-санітарна частина більше не належатиме міністерству, і всі проблеми жовтоводської медицини мають вирішуватись за рахунок місцевого бюджету, в якому, як відомо, і так дефіцит коштів. Проте міська влада поки що не поспішає з остаточним рішенням і ось чому. В связи с тем, что документы отсутствуют на некоторые здания, сооружения, то нам настоятельно рекомендуют вообще-то принимать без документов даже. Вот, ну, знаете, это, такого я как бы не видел. Будем решать это в рабочем порядке. Тем не менее, такой вопрос, такое письмо от Министерства мы получили. Мы будем делать все для того, чтобы эти здания были переданы городу, даже если будут переданы городу, в том состоянии, которое называется пригодное для эксплуатации. Если собственник этих зданий считает, что он нам передаст здания, которые непригодны к эксплуатации, ну, скорее всего, мы такое решение не сможем принять. Потому что если вам передают гараж, а вместо гаража там кирпичи, набор кирпичей, мы такое здание принять не сможем на баланс себе. Мы сможем передать здание, которое пригодно. Извините меня, столько лет министерство не удосуживалось делать капитальные ремонты, а теперь хотят на город повесить капитальные ремонты. Ну, я так, мы примем, После ремонта здания будем эксплуатировать, срок будет ремонта, будем ремонтировать. Если вы нам передаете здание без денег на ремонт и в разваленном состоянии, в надежде на то, что город выделит деньги за счет школ, за счет э, пенсионеров, ну, на такое город не пойдет, скорее всего. Вот это я хочу довести до сведения. То есть здание будет переда, мы будем требовать передачу здания в надлежащем для эксплуатации, пригодном для эксплуатации состоянии. Ще одна головна сфера життєдіяльності міста житлово-комунальна. І тут очікуються зміни. Незабаром вже буде обрано управляючу компанію, яка з липня обслуговуватиме жовтоводські будинки. Ті, в яких до цього часу не буде створено ОСББ. Хто не знає, в газеті «Жовтоводські вісті була опублікована положення проведення конкурсу, то що ми називаємо на управляючу компанію. Читайте газети «Жовтоводські вісті. Ми пішли по путі вже. публикации этого положения. Через месяц более там, сколько это будет нормативный акт находиться в стадии оприлюднения, будет проведен конкурс на компанию, которая будет ошлять управление жилым фондом в городе Желтые Воды. Это касается тех, кто не создаст ОСМД. Говорили и про тепло. Давня мрія багатьох жовтоводців отримати дозвіл на відключення від централізованого опалення, щоб встановити автономне. І вже зовсім скоро вона може здійснитися. Міська влада планує розглянути звернення тих мешканців, які не задоволені якістю послуг тепломереж. Є дійсно у нас проблема з тим, що значально город планувався по централізоване топлення, Тобто у нас була значально електро. теплоснабжения города. То есть одно, одновременно, если я правильно понимаю, вырабатывалось электричество и поставлялось тепло. В связи с тем, что такая потребность в таком количестве тепле, тепла у нас в городе отпала, есть проблема с эффективностью работы у нас теплосети. Многие жители города обращаются к заявлениями на мое имя с просьбой разрешить им отключиться от централизованного отопления. Довожу до сведения... Жители города, что положение об этой комиссии наконец-то разработано. До этого положения такой комиссии не было, не существовало. Мы взяли опыт разных городов, в том числе Львова, разработали такое положение. Нам там есть комиссия, постоянно действующая комиссия. Были направлены письма на предприятия, предоставили своих представителей для работы в этой комиссии. На ближайшем исполкоме будет принято решение об утверждении положения о работе вежведовщей комиссии. И с этого начинается рассмотрение всех ваших обращений, заявлений по поводу отключения от системы централизованного отопления. Кроме того, беседы с народными депутатами позволили мне сделать вывод о том, что требует усовершенствования программа теплоснабжения города Желтой Воды, которая разрабатывалась в 2009 году и которая вроде как и действует, но вроде как и не действует. Поэтому в этой связи будет создана рабочая группа которая будет разрабатывать, усовершенствовать или заново переделывать эту программу по теплоснабжению города Желтой Воды. В этом направлении мы будем идти. Вольногорск, кто не знает, перешел полностью на автономное отопление газовое, но, к сожалению или к счастью, для Вольногорска, к сожалению, для нас это город гораздо меньше, чем нам, нас, и там удалось это перейти одновременно. У нас одновременно перейти, скорее всего, не удастся. Тем не менее, город будет двигаться по направлению изыскания альтернативных схем теплоснабжения жителей города Желтой Воды. То есть, скорее всего, тупиковые, как мы принимали раньше, районы, где невозможно обеспечить централизованное отопление, надлежащие санитарные условия проживания граждан, будут переходить на автономные. За счет какого финансирования? Ну, естественно, бюджет, бюджетного финансирования, в том числе за счет привлечения средств инвесторов. Такая возможность сейчас есть. Епідеміологічна ситуація в місті потроху стабілізується, але захворюваність на грип та застуду все ще висока і до того ж має дуже неприємні наслідки у вигляді пневмоній. За минулий тиждень в місті зафіксовано надзвичайно велику кількість пневмоній, переважно у дітей. У нас среди взрослых было зарегистрировано 214 случаев респираторной инфекции, а среди детей 348. То есть понимаете, что насколько выше у детей заболеваемость. И всего у нас с 1 января зарегистрировано 2221 случай респираторной инфекции. Из них 160 гриппа. То есть из-за прошлой недели у нас тоже гриппа зарегистрировано 47 случаев

Ну, по школам это уже определяет школы, потому что мы по накопительной идем, и они уже смотрят, сколько детей присутствует в классе. Потому что кто-то выздоравливает быстро за 3-4 дня, кто-то лечится 10-12 дней. И поэтому уже посещаемость мы контактируем с школами, они, в общем-то, смотрят. И э, само уже карантин может наложить только санстанция. Медики мы карантин не накладываем. Но что плохой какой результат? Э, то, что идут осложненные формы. Очень много пневмоний. У нас такого количества пневмоний, конечно, в зимнее время никогда не было. У нас сейчас на койках находится 22 пневмонии. Из них 13 только детей и 9 взрослых. Высокий травматизм – это еще одно явление, характерное для «желтых вод цейе зимы. Люди продолжают падать на улицах и ломать За прошлую неделю, к сожалению, травм у нас не уменьшилось. Было вообще 66 травм. 44 обращення було в прийомне відділення, із них госпіталізовано 7, і амбулаторно 22 чоловіка, з них перелома 8. Там, правда, були ушиби, були розтяження. Ще одна новина. В медико-санітарній частині з'явилися пільгові рецепти на ліки. Щоправда, не на всі. Через брак коштів відпускати безкоштовно або за знижками будуть лише життєво необхідні препарати. Далі пряма мова. В этом году заключен договор, вы же знаете, что постоянно исполком заключал договор с аптекой Лики Украины и получали там рецепты по э, льготам 50% и 100%. В этом году вышла с пропозиции вышла аптека Надия. У них самые низкие цены и исполком заключил с ними договор. И поэтому мы э, те рецепты, которые идут по соцзащите, как мы их нумеруем с СЗ, да, кто знает, э, вот, они будут получать за 50% и бесплатно полностью в аптеке надея. Там же будут получать орфанное заболевание. К сожалению, тут мы тоже сейчас решаем вопрос, потому что у нас таких около 30 человек, и мы их должны 100% обеспечить бесплатными препаратами. Но денег, вы знаете, финансирование такое низкое, мы получили всего 1 200 000, а там положено 2 700. А у нас миллион сто с чем-то, получается до двухсот. Поэтому выписка будет только препаратов жизненно необходимых. А, к сожалению, эта аптека не имеет лицензии на наркотики, а люди у нас по бесплатным рецептам тоже получают наркотические психотропные препараты. Поэтому мы из госбюджета со своей денег заключили уже договор с аптекой Лики Украины. Она одна имеет лицензию на наркотики. Як стало відомо, на державному підприємстві Східний гірничо збагачувальний комбінат виникла затримка у виплаті заробітної плати. З працівниками досі не розрахувалися, тому що на підприємстві заблоковані рахунки. На як заблоковані щита. Ну і нам не можуть. Ну я руководство, все там працює, Я думаю, на цій неділі носить цю тижді, значит, эту проблему зрішати. А так в остальному все в порядке. Тож до кінця тижня колектив «Схід ГЗК» сподівається отримати свої зароблені гроші.